Упоминается Шахматова, это усадьба Блока, бывшая усадьба Блока, сейчас там музей. Свершилось поколение пересменка, круги дождя распались на воде. Мне вспоминается поэт Фоменко, который долго жил в Караганде. Потом он в Шахматове пил жестоко, сторожки темные обживал углы. Он выходил во двор, и образ Блока ему являлся из вечерней мглы. И Блок смотрел с безмолвной укоризной секунды три из пелены дождя и растворялся в небе над отчизной, ее туман легко переходя. Леса роняли желтое убранство, клонились долу желтые цветы, и было ливнем занято пространство, в которое рискнул вернуться ты. Срывай, поэт, листы бездомных лилий, глуши вино в попутных поездах, нам негде жить, мы слишком долго жили в Караганде и прочих городах. Оглянешься на темное, пустое, за что тебе полвека зачтено, и думаешь, что дальше жить не стоит. Жить, быть или не быть, теперь уж все равно. Не тяжело в бесчувствии глубоком доматывать уже недолгий срок. Твоя судьба могла бы стать уроком, но никому не нужен твой урок. Я всегда говорю, что Фоменко – это я, что будет кто-то не принимал на свой. Не-не-не-не, я этого просто не вынесу. Я его сегодня уже читала. Я прочитаю, я просто для того, чтобы... Ну, чтобы... Я специально для вас, нигде еще вообще просто не читала, прочитаю два стихотворения из нового цикла стихов «Северные песни». А вот этот цикл стихов меня как раз подвигли написать вот Надежда Мирошниченко и еще один наш друг Валерий Михайлов. Вот одна из северных песен. «Последний дом». Есть на горе за рекой, на косогоре крутом, дом одинокий, пустой, старый заброшенный дом. Гибли деревни вокруг, кто-то его сохранил, кто-то отшельником жил, сколько отпущено сил, что же наследник не идет, прадеда, деда, отца. Выбиты створки ворот, выпали доски крыльца. Старче, воспрянь в синеве, врытый по пояс в траве, не позволяй никому сердцу пройти твоему. По вечерам издали, глядя лицом на закат, ты восстаешь из земли, пламенем окна горят. Сторож заросших полей, витязь родной стороны, губы твоих тополей высятся в небо вольны. Там у тебя, соловей, там у тебя, старина, белых цветущих ветвей в мае вскипает волна. Там поваливший плетень, там одичавшие, там вишня, калина, сирень тянутся в низкому там. Сгинешь когда-то и ты, тление не избежать. Старых смородин кусты будут то место держать. Может, и надобно так прошлое бросить навек. Опустошенный маяк косо сечет тебя снег, и в непроглядную тьму мерзлые ветки впились. Я не скажу, почему мы до сих пор не сдались. Мы не сдались.